Всем привет! Давайте разберем эту песню. Песня несложная. Ну как несложная? Она короткая. То есть тут мало что играть, но аккорды довольно интересные. В общем, давайте разбираться. По аккордам это будет G-E-S-M. Можно, в принципе, даже просто аккордами сыграть. Играем G-E-S-M. F-D-E-S. И Е. Ну и заново, соответственно, G, D, S, M. Чисто по басам. F, D, S. И Е. Можно две гитары разделить. То есть один так играет, один соло. Ну, в общем, поехали. Итак, основная тема, как играется. Зажимаем на второй и шестой струне четвертый лад. Да, вот на второй и шестой струне четвертый лад. И на третьей струне зажимаем, так, на второй и шестой струне четвертый лад, а на третьей струне мы зажимаем шестой лад. На что получится вот так. Играем шестую и четвертую вместе, потом вторую, еще раз четвертую. И теперь вторую струну открытую играем. Должно получиться вот так. Ну, давайте помедленнее. Теперь можно с шестой струны убрать тоже палец. И мы зажимаем на третьей струне третий лад. То есть нам нужно зажать на третьей струне третий лад. А на четвертой струне шестой лад. Да, вот так вначале, по-моему, сказал на третьей струне, на четвертой струне. Давайте еще раз, вот с самого начала. То есть мы зажимаем на второй и шестой струне четвертый лад, а на четвертой струне шестой лад. Тут мы играем шестую и четвертую вместе. Потом вторую, четвертую, вторую открытую. Теперь вот убираем с баса палец с шестой струны и зажимаем на третьей струне третий лад. То есть вот у нас зажать на третьей струне третий лад, а на четвертой струне шестой лад. Так, и тут мы играем сейчас. Играем такой перебор. 4, 2, 4, 3, 2, 4. Давайте еще раз. 4, 2, 4, 3. Так, сейчас. Да, то есть мы играем 4, 2, 4, 3. Делаем небольшую паузу, потом 2, 4. Давайте еще раз. 4, 2, 4, 3, 2, 4. Весь аккорд получается вот так. Идем дальше. Теперь F, D, S. Мы тоже зажимаем без барре. Ну, вообще тут барре нет, но тут так и так довольно сложно зажать. Мы зажимаем на шестой струне второй лад, на третьей струне третий лад и на четвертой струне четвертый лад. Так, сейчас. Тут мы играем шестую и четвертую вместе. Потом вторую, да, вторая струна открытая. Потом четвертую, третью, да, давайте еще раз. Шестую и четвертую вместе, вторая, четвертая, третья. 6 плюс 4, 2, 4, 3. Вот весь аккорд получается вот так. Давайте два аккорда склеим.
зажимаем на четвертой струне второй лад, на второй и третьей струне четвертый лад. Играем шестую и четвертую вместе, потом 3, 4, 2, и на третьей струне третий лад. Давай, получается вот так. И начинаем заново. Когда начинается текст, мы GDSM, первый аккорд, играем там, по-моему, 3 раза, а потом только F. То есть вот играем. И еще раз GDS. И только потом переходим. Все песни. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.